Darwin, Pretty Boy Ancajas! Nagkagulo na, di lang ang buong Japan, kundi pati ang mga Pinoy boxing fanatics. Dahil mangyayari na ang pinaka-inaabang laban ni Jerwin Pretty Boy Ancajas kontra kapatid ng The Monster ng Japan na si Takuma Inoue. Buo ang suporta ng mga Hapon sa kanilang defending WBA World Bantamweight Champion na si Takuma Inoue. Pero di naman nagpapatalo ang mga Pinoy. Malaki ang tiwala kay Jerwin Ancajas na manalo, hiranging bagong kampiyon at maging kauna-unahang Pinoy World Champion ngayong taon. Parehong pasok sa timbang ang dalawa sa weigh-in at makikitang gigil na gigil ang dalawa ang pagiging southpaw. Habang itong si Takuma Inoue naman ay kunti pa lang ang naging experience bilang pro boxer, si Nordin Ubali pa lang ang kilalang boksingero na nakalaban nito at sobrang baba lang din ang knockout percentage nito. Idagdag mo pa na dalawang beses na itong bumagsak sa laban bilang professional boxer. Una ay kontra Pinoy na si Froilan Saludar na at pangalawa ay kay Nordin Ubali. Kaya naman malaki ang posibilidad na hihiga na naman sa lona itong kapatid ni Naoya. Tanging advantage ni Takuma Inoue ay sa baluarte niya gagawin ang nasabing bakbakan. Ramdam ang suporta ng mga Hapon, lalo na ang utol niya na si Naoya. Limang Pinoy boxer na ang nakalaban nitong si Takuma Inoue at pareho niyang tinalo. Habang ito naman ang pinakaunang dayo ni Jerwin Ancajas sa baluarte ng mga Hapon, pero may dalawang makukunat na Japanese champion na din siyang dinurog at tinalo. Ito ay si Natiro Kinoshita at Ryoshi Funai na matapos ang madugong pagkatalo ay diretso na ito retiro. Tila ito ang kinakatakutan ni Naoya Inoue na mangyari sa kanyang utol ng mga ito sa kartada ni Ancajas. Kaya bago ang labang Jerwin Ancajas kontra Takuma Inoue ay sabay-sabay muna nating pagsaluhang panoorin ang naging laban ni Ancajas kontra sa dalawang magagaling, malalakas at makukunat na mga Hapon na kung saan ay tila naging pataba lang talaga sa kartada ni Pretty Boy. Давайте смотреть сейчас все сами со стратегией. Сближение. Ancajas темп пока не скорость. Вот он встречает. Когда сильнейшей рукой пробивает снова. Левый боковой, правый снизу. Сейчас пытался достать корпус, но там навстречу. Ну, Ancajas вообще побольше действий производит. Знаю, пока не дистанцию толком не определился. Пока только лишь, да, подшагивает. Ну что ж, в концовке. Не менее ее плотно. Инициатива так по прямой идет. Выбрасывает, превосходит по капу во всех компонентах. Ну, может, Фунай немножко, в общем, терять ему нечего. Может, и раскроется. Покажет чуть-чуть больше, на кого способен. Да, Фунай этим воспользоваться не смог. Шаперкон, кстати, вот претендента. Из нее не выходит, позволяет он качество. Было, вот это как-то сквозь ногу перчатки. Чувствуется, что четко разгоняются. Первый раунд получился поспокойнее, чем второй. Сейчас и ударов добавилось. Нам уютного темпа. Опа! Зацепил. Ну и закончился второй раунд. Но слишком долго думает, прежде чем атаковать. Ну его просчитал. И то, что с малым количеством ударов. Ну, достал, тем не менее, сейчас пытался столкнуть чемпиона. Но, тем не менее, даже в этих эпизодах действующий чемпион поточнее смотрится. В общем-то, у них и менталитет такой, да, что выйти как воин, как на последний бой, пытаться, не щадя себя,
Пожалуй, самое главное. Жилин сейчас работает поэкономнее, но тем не менее поэффективнее. Практически каждый раз встречает довольно жестко своего оппонента. Тоже периодически встает перед соперником, но хорошо работает корпусом, уклоняется. Сейчас правый ну, боковой поднялся, за перчатку. Да. Вышли они из этого. Перейти на следующую скорость. Мощно. Да. Зацепил, пошел активно, шлет, вколачивает жесткие очень боковые. Пытается отвечать, смотрите. Да, но пропускает уже очень хорошо слева руки, которые следуют один за другим. И достаточно разобедно с вопросом, сколько это такого мощного. Хотя времени раунда еще очень много осталось. Анкафос это прекрасно понимает. Здесь уже Эперкот еле-еле стоит на ногах сейчас. Времени, чтобы восстановиться. Так вот он по ходу раунда даже восстанавливает. Радбоин, ну, явно не желает затягивать. Ну, Анкафос. Рвин и японец. Фунаи перестал. Вот это хорошо. Да уж, на фоне предыдущего совсем спокойно. Без ударов пытается подходить. На встречу удар выбросил японец тоже. Но на одно попадание Фунаи приходится 3-4. Снова возвращается к своему стилю боксирования, который был до этого. Продолжает искать шансы в атаке.